там болото но, понимаете, водолаз наступил и нащупал, обнаружили, что это тело. На берегу речки Ингул обнаружено тело с признаками насильственной смерти, обвязанное проволокой, досками, тканями. На нем явные признаки насильственной смерти, с чем он будет направлен на судебную медицинскую экспертизу для проведения соответственной экспертизы. Мы задержали, потому что да, мы это сделали. Побили, а он умер. Но... Знакомые утащил его в воду. Наверное, денег семьсот. Чего? Давай. Хотел девушку изнасиловать. Ну, переспать с девушкой. Получается, на балконе мы курили, а они зашли в квартиру. И у человека эта лямка упала, потому что он начал на нее приставать, И начал ее быть. Ну, решил наказать, убивать. Конечно, такой мысли не было, просто ну побить. А получилось, что что не подрассчитал. Они меня не отпускали, они мне ни телефон, у меня ничего не было с собой. Они везде мне по пятам ходили. Гражданин Турции занимался на территории Украины бизнесом, поэтому злоумышленники рассчитывали в результате своих злодеяний получить порядка 5000 долларов, которые по имеющейся у них информации находились у него, у потерпевшего. В результате цена человеческой жизни у нас. Свелась к 700 долларов, которые были у него отобраны в результате тех злодеяний.